подо льдом. Вот это да! Такой водопад! Вот тебе речка ледяная. Бушует речка, несмотря на лед. Сверху ледяная корочка, а подо льдом бушует водопад. До чего же это красиво? Ой, мою палочку уносит. Там такое сильное течение. Глубоко. Интересно бы посмотреть подо льдом, куда вода бежит. Вот нашла я движение. Быстро бежит. Вот этот круг в лесу. С конкретным очертанием круга. Даже грибочек нашла. Ничего себе грибочек. Он просто каменный. Нашла мумию огромной лягушки. С открытым ртом.